Так, друзья, ВАЗ Приора у нас. Вчера снимали этот поддон. Короче, какой-то шум подозрительный. Не можем понять, что за шум. Какие, у кого только не было мотористов. Вот. К одному поехал, сказал то, что распредвал. Купил два новых распредвала. Также по 4200. Поставил, толку нету. Компенсаторы отремонтировал. Вот. Ну, шум потише стал, но вот этот шум я не знаю. Мотористы, подскажите, пожалуйста. Шум откуда вот отсюда вот примерно. Попробовали, вытаскивали каждый этот свечок. То есть ничего, шум такой же, то есть проблема, значит, не поршни.